Yes, Марин Владимировна под Не, хочу, да, отправить, короче, что реклама идет. Я сегодня ей звонил. Марин Владимировна сказать, что образом вот идет реклама, в каком виде она идет. Друзья, я не понимаю. И говорят, что я сошел с а сколько стоит? Каждые 15 минут у нас стоит, да? Да. А в гостинице мы ее ролик еще не ставили, Марина Владимировна. Надо поставить. Новый ролик. Новый, да. А ты решил по поводу вот этого? Пакетский говорит, по спонсорской работе там на счет вот всего. Это какой? Свадьба. Да, ну мы сейчас только что по свадьбам тоже определялись, решали. Потому а что интересовал, это... Заинтересовал этот набор Я вообще хочу с ней прям встретиться и прям поговорить с ней. Потому что они подъезжали в этот... Они подъезжали уже в Альпу. Именно, скажем так, стало все.